Так, в общем, демонтировать пол мы здесь во всем этом помещении не будем, потому что здесь уровень нам позволяет положить 2 сантиметра или 3 пеноплекса и на него еще стяжку вверх залить, чтобы выйти вот в этот вот уровень. Вот, одного гипсокартона. В этот уровень нам надо выйти. Поэтому нам все, что это надо, это отсюда переделать, получается, канализацию, вот так вот провести ее и выйти сюда, чтобы в кухне был у нас умывальник. Сейчас будем этим заниматься.